Своим темным я покажу, как сделать камин. Это нам понадобится. Вот так вот. Делаем дальше вот так. Блин, я забыл самое главное. Это угу. Тут делаем так. Далее вот тут. Так, вот так, вот так. Ой. Блин. Вот так, вот так, вот так. То мы делаем так, так и так, и так. Ой, неправильно. Перепутал. Еще один слой делаем. Тут получается 3 слоя. Так. Закрываем. Тут лучше бетоном закрыть. В моем случае это будет камень. Не хочу идти. Вот камень. Угу. Далее его украшаем вот так, так. Так, так. Нет, так, так. Вот так вот получается. Так. Ой, ё-моё. Украшаем его далее и все. Еще я украшу. Делаем так, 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 так. Так, так, так. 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 Так, это будет стена. Угу. Да. Так, так. Тоже не будет видно. Так. Надо там закрыть, поставить. Так. Нет, что взял. Так, можно. И тут так. Так. Камин. И зажигаем. Все. Камин готов. Вот. Смотрите, прикол. Камин. Если кинешь вот сюда доски, легко исчезнут. Так, температура набирается. И берем. Вот видим, зажигается. Вот так закрыть. Вот. Видите, исчезло. Прикол вот. Типа вот так ломать. Типа вот так. Дайте, потому что можно вот так делать. Вот. Чтобы ничего не зажглось. Вот так выбирайте. Это типа вы или туда, например. Или туда дров. Вот так. И идете. Например, сжигать дрова. Все. Всем пока. С вами был Тимирован. Это как сделать камин. Пока.